Клітка – це замкнений простір, до якого ми привчаємо наших собак, аби життя з ними було комфортним. Бо клітка, переноска і проста команда «місце» здатні убезпечити ваше життя та життя песика у поїздках на авто та громадським транспортом, перебуванні в готелях, ветклініках та на собачих виставках. Адже при правильному вихованні ваш улюбленець сприйматиме клітку як свій власний захищений від оточуючого світу будиночок і буде із задоволенням там знаходитися. Один із секретів комфортного перебування собаки у клітці – це правильне формування замкненого простору. І починається він від щенячого дитинства, коли у клітці мають бути туалет, затишне місце, вода та їжа. А вот по поводу еды и воды я хочу поговорить отдельно. Еда должна оставаться так, если, конечно, у вас не прожорливый щенок и не съедает все, что вы ему оставляете сразу. А щенок, который по мере того, как он проголодался, может поесть. Миска должна быть достаточно устойчивая, скорее всего глиняная, потому что ее плохо грызть. И с такими так называемыми загнутыми концами. Ее часто делают для грызунов, чтобы они не раскидывали корм по всей клетке. То же самое касается щенка. Маленький щенок, когда начинает есть, особенно сухой корм, он носом его подталкивает, фактически он весь вываливается из миски и распределяется за миской. Получается, в общем-то, неаккуратно и грязно. Когда концы загнуты, и щенок может кушать в миске, мордочкой там разгребать этот корм, швырять его, но он не высыпается из миски. Очень удобно. Но в принципе не имеет значения, какая будет миска. Есть еще так называемые подвесные миски, которые висят на клетке, металлические или такой типа пластиковый или резиновый, которые не позволяют щенку переворачивать ее и разбрасывать по всей клетке. Но на самом деле, на мой взгляд, самый удобный для щенка и именно маленького щенка. Почему маленького? Потому что когда щенки бегают, то есть они не доели корм, скажем, им поставили, и начинают бегать, и в этом корме вываливаются, переворачивают миски и все. То есть, как бы, ну, вот такие миски глиняные, они достаточно удобные, устойчивые и не переворачиваются. И их плохо грызть. Вот это 3 причины. Що стосується води, то візьміть за аксіому – вона має бути завжди у клітці, навіть якщо ви не залишаєте щеняті корм. Вода должна быть постоянно в доступном от щенка или взрослой собаки месте. По поводу поилок, их тоже великое множество. Есть подвесные, которые вешаются на клетку, есть просто миска, в которую можно налить воду, но когда щенок начинает баловаться или играться, он либо в воду эту кладет игрушку, нечаянно, естественно, либо он переворачивает миску, и у вас подстилка вся мокрая, и щенок сидит в мокром, а еще если на сквозняке, и сам может быть мокрый. Наши производители товаров для животных выдумали такую хорошую штуку, которая, в общем-то, я думаю, что завоюет и завоевала уже у собачников популярность. Это поилки по типу поилок для грызунов. Это шарик, который находится в такой трубочке. Язычком, когда собака его трогает, оттуда льется водичка. В клетке всегда сухо, и вода всегда чистая. В ней нет какой-то грязи, какой-то, там, скажем, осадков шерсти. То есть вода постоянно чистая. В бутылке, которую можно купить в любом ларьке, либо налить у себя воды, это не важно. Но если, особенно это в поездках, когда качается поезд, когда качается машина, когда что-то происходит, а собака должна все равно быть с водой, особенно это в жаркое время, то вот эти поилки, на мой взгляд, вообще незаменимы. До такої напувалки песики звикають доволі швидко. Якщо ви дотримуєтесь усіх цих простих правил, наповните клітку необхідними для щеняти предметами, і вона завжди стоятиме у легкому доступі, то ваш песик сприйматиме її як затишний будиночок і з радістю там залишатиметься. Если вы все вот так вот сделаете, то щенок будет знать, он поигрался, захотел пить, он заскочил в клетку, там попил. Клетка для него – это домик, там все положительное, там лежит любимая косточка, там лежит любимая игрушка, там есть вода и там есть еда. Чем не дом?